Ребят, всем привет! У нас родилась идея с покупкой 2 квартир в новом доме сделать свой канал и рассказывать, как проходит ремонт. Давать вам полезные лайфхаки, рассказывать, где мы покупаем, по каким ценам, где искать рабочих, и как производить все, в какой последовательности, если у вас вот такая коробка. Мы приобрели 2 студии, квартиры в многоквартирном доме. Вот с такой отделкой, скажем так, да, то есть мы на данный момент видим только коробку. Квартиры абсолютно зеркальные, развернуты в разные стороны просто окно. Это студия 26 квадратов. 26,6, если быть точнее, и застройщиком является компания Промстрой. Если вам интересно, подписывайтесь на мой канал, и я буду выкладывать все последовательности нашего ремонта. Наши квартиры находятся в Кемерово, поэтому если вы проживаете в Кемерово либо в области, для вас будет полезная информация о том, кто что нам будет делать, рабочие какие-то бригады. Я буду вам рекомендовать, кто хорошо делает отделку внутреннюю, кафель, какие-то компании ребят, которые помогают нам производить, да, ремонт. Меня зовут Елена, и для меня это необычно вести такой канал, потому что никогда я не вела никаких познавательных блогов. Это мой первый опыт, поэтому будьте ко мне снисходительны. Вот такой вид у нас из окна. Конечно, шикарно. Что хочу сказать по поводу застройщика Промстрой. Работаем с ними уже не первый раз, и, в общем-то, очень мало претензий по качеству постройки. Даже если мы берем, допустим, окна, которые они ставят, то у них самое лучшее качество окна из всех строительных компаний. Потому что если мы берем такие компании, как Сибиринвест Холдинг, фонд РЖС, у Програнда очень часто бывают нарекания к окнам. Поэтому на первом этапе вы тоже проверяете, сразу, когда принимаете квартиру, проверяете все режимы работы окон. Потому что это первое, что вы можете по гарантии, пока дом на гарантии, можете потребовать замены, либо регулировок. Это нужно смотреть сразу. Если окна стоят у вас в квартире некачественные, то сразу у вас уже сразу будет продувание, может налить, где-то будет образовываться. Поэтому внимательно здесь смотрите. Еще, что бы я хотела вам порекомендовать. На первом этапе вы, пока строится дом, можете делать технический план. Нашей ошибкой было то, что мы этого не знали, и технический план только сейчас начали делать для архитектуры. Сейчас очень большие очереди, как у самого Промстроя, и у нас на дворе декабрь, они нас записывают только на январь, как и у других компаний архитектурных, которые делают эти планы. Так вот, пока дом ваш строится, вы можете уже заказывать план, потому что здесь стоят стены. Вы можете на полу палочками разложить, где у вас будет санузел, как, сколько, 2-3 метра. Есть план типовой, который они рекомендуют, но я думаю, что у вас будет в любом случае отхождение от этого плана. Это невыгодный план они предлагают. То есть я думаю, что вы будете свои планировочные решения все-таки выбирать в квартирах. Поэтому позаботьтесь об этом заранее. Потом вы уже можете приобрести материал, который у вас пойдет на электрическую проводку, который пойдет на сантехнику. Вы можете уже вентиляцию, все материалы купить заранее, и к моменту, когда дом сдадут, у вас уже эти материалы будут куплены. В архитектурном плане
Три аспекта. Первый аспект – это по перегородкам, которые вы должны, как сказать, узаконить. Второе – это по электрической проводке, на которую тоже есть у застройщиков особые предписания. Только определенного вида кабель делается. То есть это все нужно по этому архитектурному плану делать. И плюс водоотведение вы тоже должны делать так, как рекомендует застройщик. Потом проводится акт скрытых работ, приходят к вам люди, принимают электрическую проводку, которую вам делают, поэтому ищите электриков, профессионалов, которые умеют работать с новыми домами, с застройщиками. Не экономьте на электриках денег. Второе, водоотведение, это тоже очень важно. Это тоже по требованиям делается, так же, как и гидроизоляция санузла и мокрой зоны. У нас будет это вот в этом углу находиться. И потом, в нашем случае, в случае студии, нам не нужно делать воздуховоды, они у нас в подъезде расположены, со стороны подъезда. В трехкомнатных, двухкомнатных квартирах нужно делать вентиляцию, дополнительные трубы вентиляции по особым требованиям. Вот. Еще, ребят, когда вы планируете проводку и как у вас где будут находиться розетки, подрозетники, вы это должны все прорисовать сразу, потому что это все будет в архитектуре. После архитектуры на этапе установки стен приходит БТИ, и если БТИ видит большие расхождения с архитектурным планом, заставит вас все переделать. У нас, посмотрите, стоит вот такая противопожарная перегородка, убирать которую не рекомендуется, нежелательно. Это требования новые такие. Либо мы можем ее нарастить стеклянной воздушной какой-то перегородкой, да, либо перенести ближе, но убрать совсем ее нежелательно, потому что БТИ ее фиксирует. Если вам говорят, что вы можете ее убрать, эту перегородку, и потом поставить ее после ухода БТИ, имейте в виду, что при продаже квартиры, если вы будете продавать ее в ипотеку, ваши новые покупатели могут не согласиться на то, что у вас в документах стоит перегородка, по факту ее нету. Вам придется возводить перегородку для визита БТИ перед продажей. Это может вам образовать сложности. И на тот момент, когда вы вдруг решите продать квартиру, и нужно будет тогда делать новое узаканивание полностью планировки, а тогда уже вам технический план будет стоить больших денег все переделать. На первом этапе мы нашли компанию, которая делает нам каждый план за 5500 рублей. Пишите мне в комментариях, если вы хотите, я вам буду давать контакты. Если у вас сейчас ремонт на той же стадии, что и у нас, я вам буду давать контакты тех ребят, которые сейчас нам все это поэтапно делают. На первом этапе мы заказали архитектурный план. Сейчас мы купили сибит, из которого будут у нас изготовлены стены. И этот сибит сегодня выгрузка, завтра мы начинаем выкладывать стены из сибита. И я сниму и также выложу сам процесс, как это будет происходить и что это нужно. В следующем видео я вам расскажу, какие мы материалы покупаем на первом этапе. Этот список нам предоставила монтажная бригада. Они нам сделали подробный план. Вот здесь в выборе монтажной бригады вы будете тоже очень требовательны. Те ребята, с которыми мы начали работать, они нам вначале составили план, все в 3D прорисовали, все расписали и список полностью нам дали. Вот. То есть имейте в виду, что если монтажная бригада заходит, говорит, все сделаем без проблем, то вот имейте в виду, что могут быть такое, они вам начнут потом новые счета выставлять. Вот за это отдельно платите, за это отдельно. Нужно сразу обговаривать четкую смету, прописывать и желательно подписывать договор. Подстраховывайте себя. Были случаи такие, когда люди отдавали монтажной бригады деньги, не брали документы и потом не могли доказать, что они им уже оплатили работу. То есть, чтобы вам потом не бегать по судам и не иметь неприятности. Поэтому вот на данном этапе сейчас я просто это видео свое первое буду загружать, а там уже пишите свои вопросы. Я буду делать полный обзор всех этапов.